Thank you.
Отправляйся на учение! Это вам не развлечение! Удаль, братцы, покажите, и меня не посрамите! Все, кто хочет, смелые! Ну, это чудесно, когда в цирке прыгают, это же так легко, это все плохо!
Самый смелый Аплодисменты! Человек хотя бы попробовал! Неплохой, далекой и удалой. Но гусарская наука — это непростая штука. В ней и скачки, и стрельба, и веселая гульба. Но умение венец.
покорение сердец всех прекрасных, милых дам. Сейчас урок я преподам. Смотрят барышни в каждом окне, как в расшитом седле и в черкеске я горцую на резвом коне. Конь горячий и гриф, но послушен и гордится своим седоком. А чего же седок равнодушен к нежным взорам за каждым окном? Лай-ла, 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 лай-ла. Словно Байрон сижу под бочей, как Печорин кручу я свой ус, неподвижная нижняя челюсть говорит об отсутствии чувств. Кто на женщин взирает без страсти, тот готовит для них западню. Впрочем, все это только гримаса, и не верьте ни мне, ни коню. Оскорбление не съесть, не все превыше честь. Раз такая каетель, то немедля здесь дуэль. Нам оружие сюда. Последний раз предлагаю примириться. Извините, но примирение невозможно. Тогда приступим, тянуть нечего. Thank you.
Козлим, в ручки нам позолотите. О, оружие, уберите. Лучше мы вам погадаем. Много счастья пожелаем и сражений побед. И не будете знать бед. И в любви вам повезет. Но вам всегда почет. Генеральский вам мундир. Ждет вас всех огромный пир. Только сбудется гадание по цыганскому преданию. Если друга выручать, за него в бою стоять, будет славный ваш отряд. Как правду говорят. Thank you.
прыгать через препятствия, это очень просто. Есть
Театра «Чардаш» принимали участие Татьяна Дружинина, Анастасия Климовская, Анастасия Акопянц, Владислав Ситник на пони Таис, Алексей Басаченко на заговорочке, Виктория Кудрявая на Килиманджаро, Алексей Кудрявый на Марсе, хореограф, художник по костюмам Анна Теплова на Каракольче. Режиссер спектакля Наталья Гаврилова на коралле. И директор театра Андрей Масловский на гудке. Очень прошу вас, поаплодируйте громко, чтобы эту ложь